тогда, в принципе, первый вопрос, если можно, к игрокам команды, да, то есть вот сегодня противостояние было двух школ, наверное, одних из самых таких известных в Украине, Харьковская и Киевская, да, то есть и бодиверник является флагманом Киевской школы баскетбола, и политехник является флагманом Харьковской школы баскетбола. То есть, ну, в принципе, фаворитом был бодибилдинг, и здесь вот мы сами видели результаты в этом матче. Поэтому вот как игроки сами, вот как настраивались на этот матч и как вот подходили к этой игре. Если можно, сначала гости, потом Пекрасно, К этой игре подходили серьезно, как и ко всем. Знали, что соперник непростой, нестандартный, можно сказать, любящий быстрый баскетбол. Мы э, начали довольно неплохо, но провалили после перерыва в третьей четверти, провалили, провалили игру. Не знаю, или поверили, может, рано в победу или что, но начали неответственно немного играть. И самый большой акцент был, это, я думаю, у нас проигрыш на нашем щите. Мы проиграли э, подбор защиты, то есть Харьков в хорошо делал подборы и имел второй шанс нападать. Как бы Поздравляю свою команду с победой. Трудная была игра, но идем вперед. Спасибо. Спасибо. Как у вас внутри команды? Как ушло продвижение вперед? Ну, для нас каждая игра с каждой новой командой ⁇ это определенный вызов. Мы настраиваемся всегда позитивно на хорошую игру, показать качественный баскетбол, к которому мы стремимся. То есть каждый соперник для нас очень важен, очень тяжелый, мы к нему готовимся как морально, так и психологически. Ну, все люди настроились как хорошо с последним результатом. это это вопрос главного тренера. тренеру. Евгений такой вопрос, так сказать, скажем, многие давали там удивительно большое преимущество по итогам, скажем так, игры заранее, да, то есть считали фаворитом, что там 20, 30, там даже 50 говорили. Вот, но э, на деле показалось, что достаточно трудно добывать очки у политехника. Э, как вы э, э, оцените игру, которую показала ваша команда против э, политехника, да, и чем вас политехнику Ну, В первую очередь хотел поздравить э, команду Харькова с возвращением в Суперлигу в элиту украинского баскетбола. Я думаю, что можно было это сделать не мое дело, чуть раньше потому что не хватает все-таки опыта выступления. И Харьковская политехника всегда была лидером высшей лиги. И вот этот дух победы, дух победителя присутствует, несмотря на то, что играла и с лидером, не с лидером, а играла с сильным соперником, как вы сказали, да. И с чем удивило? нестандартными принятиями решений. Очень много было очков забито с одной ноги, трехочковые даже. То есть есть свой стиль, есть свой класс, и это сказалось. И плюс ко всему, конечно, удивило подбором. Подбором, желанием идти на подбор. Все четыре, даже все пять игроков шли на подбор, и присутствующие здесь Санеев сделал 10 подборов. Да, 10 подборов сделал. Для меня вот это удивило. А Рабаджи нет. Рабаджи в своем стиле играет. Он много лет играет. То есть он в своем классе показал свой класс. А остальные игроки удивили. Козлов мне очень понравился. Я... И Рочнак, я считаю, что неудачная игра сегодня была, но, в принципе, парень интересный. Поэтому вот этими моментами команда меня удивила. Спасибо. Владимир тогда вопрос к вам. Как настраивались на Будивельник? Вот, собственно говоря, наверняка какие-то практические заготовки были, которые практически Дмитриевич удивили. То как это все Честно, говоря, для нас приход в Суперлигу является достаточно большим событием. И, честно говоря, попасть в элиту украинского баскетбола играть с клубами, такие как Бутевленник, Черкасы. Даже Кривой Рог уже вышло число таких выдающихся клубов Украины. Конечно, очень почетно интересно. Настраиваться на какую-то конкретную данную команду сейчас не приходится. Почему? Потому что самый главный соперник, как ни странно, мы сами являемся для себя. Потому что мы нервничаем, волнуемся, переживаем, хотим лучше сыграть. Когда хочешь лучше, получается наоборот хуже. Не всегда слышат тренера, не всегда слышат задумку, которую на его быстро или не всегда ее выполняет, потому что все-таки переполняет вот это вот, немножко засидевшись в высшей лиге, э, войдя в Суперлигу, не всегда до конца получается то, чего хотелось сделать игрокам. Поэтому нужно пройти вот этот, этот этап восстановления, а потом уже думать о том, как настраиваться на конкретную ту или иную команду. Поэтому сегодня была задача номер один, чтобы они сами проявили свой дух и устранили те ошибки нелепые, которые они делали в прошлых играх. И один из моментов, если первую игру помните, вот в чистую проиграли в чистую. Сегодня очень приятно было то обстоятельство, что в первом тайме соперник на нашем щитине одного мяча не По статистике, по моменту, по игре, это самое, по статистике. То есть уже некоторые моменты как бы приятно. Это не говорит о том, что мы уже на каком-то находимся на таком уровне. Понятно, что это как бы один из эпизодов таких, и мы еще немало будем проигрывать, и еще немало будем тыкаться, извините за выражение, лицом грязь. Но тем не менее, что ребята не сдаются, хотят дальше бороться, сражаться, это уже интересно, подсчетно. И поэтому та идея, которая у нас стоит, чтобы вот харьковчанами играть, чтобы большее количество игроков в команде были родными, так как это у Днепра, так как это у Еще есть там, у Киева, допустим, тоже очень много киевлян. Да? Поэтому для нас это очень важно. Поэтому мы хотим сохранить ребят харьковчан, чтобы они дальше играли, показывали результат. А для того, чтобы они, учитывая, что Украина у нас очень много игроков, уже отобрала из Харькова сборная, если я не ошибаюсь, человека четыре кандидата играют и Липову, и Вечеров, и Глебов, и, Конев, и Зотов и так далее. То есть уже пять человек. Ну, все в разное время кто раньше, кто позже, кто в одной, кто в другой, это не важно. Поэтому мы хотим сохранить Харьковчан, чтобы все-таки команда была достаточно. А у нас город прекрасный, талантливый, очень много хороших интересных и, и, и тренеров, и игроков, поэтому мы, я думаю, со временем сумеем это было преодолеть. время. Не нужно, и терпим. Отлично. Спасибо большое.